Привет, друзья! На часах 5:30 утра. Встал вообще в 4:30. Что-то я завозился. Хотел раньше и выехать. Готовлюсь к своему веломарафону. Построил себе бутерброды, фрукты, овощи, вода, углеводы. Тут у меня пауэрбанк, телефон, Вольтерен, деньги, карта, часы, наушники. Вот, друзья, попытаюсь сегодня проехать 200 километров. Посмотрим, получится, нет. На улице прохладно. Довольно-таки. Погнали. Все, друзья, вышел. Чувствую себя прекрасно, хоть и не выспался. Долго. Так, вот уж не ожидал в такую рань соседа встретить. Видимо, с работы, с ночной смены. Что-то завозился. Хотел вообще в 4 утра выехать. Собственно говоря, во столько и встал, а выехал в 6. Чувствую себя прекрасно. Единственное, что локоть. Локоть побаливает. Взял с собой таблетки ибупрофена. На всякий случай. Посмотрим. Все, друзья, выехал в 6 утра ровно. Единственная мысль, которая меня сейчас занимает: я сходил в туалет или нет. Все-таки целый день ездить. Вроде бы у меня там есть платки, если что. И локоть меня беспокоит. Плюс сейчас реально прохладно, 14 градусов. Но к обеду должно потеплеть. Прямо к 17 часам будет 22 градуса. К 12-20, с 14 до 15 будет ветер опять, а в целом ветра не будет. Солнце будет до 17. В общем, как раз комфортная погода для езды. Если локоть и задница не подведет, и велосипед техника, которую я вообще никак не подготовил, просто все спонтанно. Масло для цепи взял с собой, буду смазывать по ходу. Конкретно холодно, тубак просто. Я в одной футболке, в одной обычной кофте. Вот. В общем, подготовки ноль. Обычная самая еда, бутерброды, сладости. Никаких тебе изотоников. Бутылку минеральной воды взял. Одну бутылку минеральной воды распихал по бутылкам на велосипеде. Крылья на велосипеде даже не стал снимать. Просто забыл. Все. Подготовки ноль. Вот такая дымка стоит над речкой. Не знаю, видно, нет? Еще что я затупил с утра. Камера. Экшн камера. Я такое вступительное слово снимать, смотрю, а ваша шпахер-карта, карта памяти, типа, полная. Хотя там ничего нету, пустая. Блин, вытаскивать, форматировать. Короче, потерял уйму времени. Ну тут вот все закрыто, перекрыто, но нам пофигу. По-моему, я забыл в туалет сходить в попыхах. Еще забыл я перчатки велосипедные взять, потому что мои облезшие руки не любят солнце. Ну, в принципе, в наших краях особо об этом можно не переживать. Но если ехать целый день и даже под любым солнцем, они припекут. Блин, холодина, дубак просто. Я проехал километр, замерз капец. Одна холодна, замерз. Я так, снимаешь, не снимаешь, вот эта техника, вот, как и здоровье, самые слабые пункты в таких путешествиях. Что еще? Рюкзак. Рюкзак получился огромный, тяжелый, хотя вообще там ничего особо не брал. Бутылка воды, еды, не так уж и много. Эти пауэрбанки, электричество, вот это важно обязательно. Без электричества и деньги. То все остальное, еда, вода, можно потерпеть там, господи, один день-то в пути. А вот если электричество закончится, будет грустно. В общем, рюкзак тяжеленный, здоровенный. Не то чтобы он прямо тяжеленный, но для такого похода каждый килограмм ты сейчас, вот чем дальше, чем больше километров, тем больше ты будешь чувствовать
плечи сейчас начнут ныть, затекать. Ну, я буду опустошать его. Короче, уже первую сотку проеду и начну его опустошать. Еду я в направлении Висмар, напоминаю. Кстати, да, я, наверное, не поздоровался даже, да? Всем привет, друзья, вы на канале Алекс Титанов, и это мой велотрип. Нахожусь я в Германии, север Германии, земля Мекленбург-Форпоммерн. Мы живем в маленьком городке Рейбнсдамгартен, возле большого города Росток. И я еду, держу путь со своего маленького городка Рейбнсдамгартен в город Висмар. Это все будет вдоль Балтийского моря, велотур пролегать, практически параллельно ему, но не совсем, потому что, чтобы совсем вдоль ехать, надо ехать, ну тоже вот, блин, хорошие маршруты, надо ехать через Феру, ну, брать паром там такой в Ростоке уже, чтобы перебраться на ту сторону залива, там надо паром брать, соответственно, платить за него деньги, что я делать не хочу. Лучше я эти деньги потрачу на еду. Денег я взял, бюджет у меня всего 20 евро. Я, конечно, взял еще карту на всякий случай, банковскую. Ну, не собираюсь больше тратить, больше 20 евро тратить. В общем, такой придется крюк делать. Не знаю, что подумали. Вдох поехать через Феру. Даже интереснее будет для контента. Что-то не определился. Сейчас надо, кстати, маршрут, навигацию включить. Друзья, красота, идиллия в нашем городке с утра. Мои все сейчас поехали на работу. Как раз время, когда мы стартуем 5:30 утра. А я стартанул на велосипеде. Короче, я уже подсогрелся. Вот. Единственное, в руки я подзамерз. В целом пойдет. Решил такие ехать через Феру. Фера — это, друзья, паром. Я частенько в своих видео немецкие слова какие-то вставляю. Это уже просто привычка. Не потому, что я хочу показаться каким-то умником. Просто мы давно здесь живем в Германии. И уже эти немецкие слова просто впитались, вплелись в наш русский. И даже иной раз не знаешь, чем их заменить. Как это по-русски звучит. Фера. Вот еще паром надо вспоминать, как сказать. Быстрее и проще сказать Фера. Ах, что за красота. Утром прямо красота. Сейчас конец августа. Сегодня уже, не знаю, 26 августа, по-моему. Или может даже быть 27. В общем, конец лета. Да. Набираю, точнее, мои координаты: город Висмар. Так, что тут у нас стоит? Велосипед. Не вижу сколько, 4 часа 44 минуты. Ну, это вот прибавить еще столько же. Ну, не столько же, но 6 часов минимум в одну сторону. И паром, проблема с ним, что я не знаю, как он ходит, так что еще рано. В принципе, будний день. Я даже не знаю, когда он чаще и больше ходит. В будний день или в будничный, или в воскресный. Мы будем надеяться, что он уже ходит. Если что, не смертельно, придется объехать весь этот залив. Но это уже будет больше 200 километров тогда. И просто не доеду до Висмара. Где-то раньше сверну обратно. Чего делать бы, конечно, очень не хотелось бы. Свет. Вон там рассвет, говорю. Солнышко встает. Да, кто не в курсе, еду я на МТБшном велосипеде, на маунтенбайке и Hardtail Radon MX1. Да, спросите вы, наверное, зачем это делать? Такие расстояния ездить на горном велосипеде фактически. Ответ: потому что у меня нету другого еще. Мой другой велосипед Gravel, который я заказал, купил, все еще в пути или изготавливается еще для меня. Не знаю, что там с ним. Но он придет в конце октября. Ну, я так подумал, это даже мне на руку, потому что я хотел еще на этом велосипеде успеть какой-то свой личный рекорд поставить. 200 километров у меня была такая всегда
мечта, уже такая назойливая идея, скажем так. На гревеле я уже буду другие какие-то километры, другие рекорды ставить. Может по скорости, может еще дальше. Я знаю так, что люди с возрастом становятся более выносливыми и ездят уже там другие бреветы там на 300, на 400 километров. Так что я эти километры оставлю для гревела. А вот на этом коне своем, которым я уже езжу 5 лет, я собираюсь поставить свой маленький, небольшой, скромный рекорд в 200 километров. Посмотрим, что из этого получится. Слабое звено в этой поездке — это Powerbank. У меня их 2. Не спрашивайте, насколько, какого объема, потому что я их покупал давно и забыл уже, честно говоря. Один маленький, мне кажется, на 20 тысяч миллиампер. А второй огромная такая банка, не знаю сколько там, 40, 50, 100. Вот с ним и проблема. Он заряжался, стоял на зарядке у меня 1,5 недели. И так полностью и не зарядился. Я не знаю, походу кранты ему. Там 5 лампочек таких индикаций зарядки. И вот он на 4-й залип. Мигает 4-я при зарядке. И все. Полностью он не зарядился. Я даже не знаю, он будет давать электричество или он вообще его зря, этот кирпич с собой везу, который просто огромный. В общем, я в нем не уверен абсолютно. И это еще одно слабое звено. Вон солнце встает, как красиво. Красное прямо. Вот сейчас вот в том направлении очень красиво ездить по утрам. На восходе. На восход ехать, когда с утра очень красивые кадры получаются. То, что поехал, были у меня какие-то сомнения, ехать, не ехать, что-то я был не уверен в погоде, в локте. А сейчас такой думаю, да что дома-то делать-то, господи. Отпуск. Сегодня прямо стартовал у меня неделя отпуска. И если ставить рекорды, то в ее начале этой недели. И что еще хотел сказать, даже если 200 не осилю, проеду свою 100, ничего страшного, тоже хорошо. Так что я прямо доволен. А погода обещает быть как раз комфортно. Сейчас, конечно, прохладно, но скоро должно потеплеть. Тишина удивительная, ни души, ребята. Я так жалею, что я затупил с утра. Надо было в 4 утра выезжать, потому что ранними утрами, ночами проще ездить. В том плане, что организм работает по-другому, и ты можешь часов 6 проехать и не заметить, не почувствовать даже. И к обеду уже большую часть отъездить. А днем это уже не то. Тебя начинают выматывать машины, солнце, не знаю, что еще, гормоны, там уже по-другому все, организм работает. Ну, короче, да, такие вещи делать лучше с утра. Так, план у меня периодически проверять работу, надо как-то выше камеру держать, только вот все время я снимаю работу моей навигации телефона, потому что самое страшное в таких велотурах, я вам скажу, это когда твои Strava, приложения, которые записывают трек или Relife, по каким-то причинам, там сбои какие-то с интернетом, не знаю, зависают, отключаются, и ты такой там ставишь какой-то рекорд там, свой личный, и оно там что-то не записывается, и ты такой, бля. Вот все это позерство, конечно, я согласен, но это большая составляющая, мотивационная часть всей этой движухи, когда ты записываешь, показываешь, даже никакой реакции не получая в ответ, скажем, да, от общества, от мира обратно. Ты чисто для себя, в каком-то там на подсознательном уровне это мотивирует записать, выложить в сеть, да. Потом, типа, с таким расчетом на старости посмотрю. Никто эти видео потом, конечно, не пересматривает, но такой, вот будет мне потом лет. И я посмотрю, вспомню, какой я красавчик был.
В общем, не знаю, что именно. Наверное, скорее всего, ты ждешь какое-то некое одобрение от общества, поддержки и похвалы. Разумеется, ты ждешь себе, просто не хочешь в этом официально открыто признаваться, потому что, ну, блин, ты же Харт и Кэрол, ну, типа, такой жесткий чувак, мне это не надо. Но где-то там, на подкорке, да, все мы хорошо знаем, что именно для этого все и записывается, и даже ездится столько. Не, это просто какая-то идея фикс у меня была. Я реально сегодня встал в 4 утра в туалет и не могу заснуть уже, потому что я такой, а я же планировал поехать пораньше. И лежу такой и думаю, блин, ну я же не высплюсь. Сегодня получилось всего 5 часов сна. Надо еще долежать. А уже не могу заснуть, потому что идея в голове это появилась, и она не дает заснуть. Я уже встал, начал собираться. Короче, вот так вот. Едем. Удивительное в сегодняшнем дне, в сегодняшней погоде, это полное отсутствие ветра. Он к обеду начнет подниматься, потом к вечеру опять успокаиваться. Но это в наших краях очень редкое явление. Надо этим обязательно воспользоваться. Не слушаю пока никакой музыки, не втыкаю наушники в уши, что я обычно делаю. Всегда езжу с музыкой или с аудиокнигами в ушах. Но такой решил максимально долго оттянуть этот момент, когда мне станет скучно. Я втыкну наушники, потому что эта музыка, я слушаю тяжелый металл в основном. Она постепенно утомляет, выматывает, ты устаешь. В общем, пока я берегу силы, думаю, такой, надо хотя бы проехать километров 50-70 и потом уже воткнуть музыку. Маловажный и интересный такой аспект таких бреветов, поездки таких велотуров, таких расстояний на велосипеде, что это происходит нечасто. То есть я пока что 2 раза ездил 150 километров, я вот езжу активно 5 лет уже сбился, 4 или 5, ну, скоро 5 на велосипеде, и за это время я только 2 раза ездил такие серьезные расстояния, 150 километров, 2 раза по 150 километров, и каждый из этих разов, каждые эти 150 километров я прекрасно помню, они у меня отпечатались прямо в памяти, я их помню досконально, до мелочи, и эти машины меня бесят. Да, и это что-то вроде таких психологических якорей, знаете ли, знаете, в НЛП, в нейролингвистическом программировании есть такая тема, как якоря, не помню, как они именно точно называются, но это хорошее время, когда можно что-то сделать, повернуть куда-то свою жизнь, что-то, это какая некая такая точка отсчета, потому что в повседневности эти все будни, они сливаются в один большой ком, и ты точно толком ты там уже не помнишь, что было вообще, 5 лет прошло, а что было, что делал. Все такое какое-то расплывчатое, смутное, в общем. А вот эти 2 поездки у меня точно зафиксировались в памяти, и каждый вот такой бревет будет фиксироваться, потому что это некое преодоление себя, это психика, это записывает зачем-то там на подкорку. Ну и вот это прекрасное время, чтобы как-то менять свою жизнь, куда-то поворачивать, новую сторону. В общем, это можно использовать в своих корыстных целях каких-то. Да. Хватило аккумуляторов на камеру, потому что у меня открылась какая-то звездельная сейчас железа. И я хочется что болтать. Прекрасное настроение, ты хочешь что-то болтать. В общем, я почему решил на пароме еще ехать, потому что я хочу проведать, сделать разведку боем. Вот этот путь, маршрут от дома до Висмара. Это наикрасивейшие места вдоль моря. И я хочу вот прямо разведку произвести, как это все выглядит. От дома до Висмара доехать, какие дороги, насколько тяжело, трассы, все дела. Паром как ходит, чтобы потом, может быть, по возможности чаще этот маршрут ездить, потому что, повторюсь, он очень красивый. Это одно из красивейших мест Германии. Обратите внимание на настрой, на настроение. Сейчас оно прекрасное. И в конце пути, в конце велотура оно совсем будет другое. Оно будет ухудшаться по мере накопления усталости и токсинов в организме. То есть домой ты уже, как правило, приезжаешь такой
темнее тучи, разговаривать не хочешь, такое мрачноватое какое-то состояние, такой вот ты дебил, зачем ты вообще туда ездил, зачем ты столько ездишь вообще, кому это надо? А когда ты выезжаешь, ты такой на эндорфине, на адреналине, такой, вау, супер, какая прекрасная жизнь, какая чудесная погода, какие все люди хорошие. А в конце такой, блин, как я вас ненавижу всех вообще, машины задолбали, все задолбали, дороги отвратительные, погода наисквернейшая. Обратите внимание, запомните вот этот момент, какое будет настроение в конце мое, в конце туры этого. Прямо интересный момент, да. Так, я думал, всегда будет асфальт, но сейчас навигатор повел через лес. Ну окей. Не есть хорошо для таких далеких больших расстояний по вот таким плитам фигарить по лесам. Ну, проведем разведку. Подозреваю, это может весь путь до Ростока через лес быть. Блин, да, узнаю эту дорогу, я давно здесь не ездил. Он сейчас выведет к болоту. Потому что Google всегда, если ездишь через Граль-Мюррес, через лес в Росток, то он всегда ведет через болото. И ты просто там, там нельзя ехать, и приходится делать крюк, объезжать его. Попробую сейчас включить комод. Я вчера тоже забил в нем Висмар, вроде бы как он должен показывать только велосипедные дорожки. Вот это мне сейчас нифига не нравится. Какого черта он меня ведет по лесу? Я не хотел ехать по лесу. Я не взял не ту дорогу, блин. Там такая была шикарная асфальтированная дорога. Ман. Одно из красивейших мест, вообще из красивейших велотуров через Росток-Кирхайде, лес. Я, конечно, не планировал по лесу ехать. Включил вон комод. Посмотрим, как он поведет через болото тоже. Или нет? Да, проехал километров 25, наверное. Час я в пути. Чего сейчас действительно не хватает, это какого-то горячего кофе. Прямо еду и мечтаю о нем. Я вообще с утра маленькую чашечку кофе выпил. И все, не завтракал. Ну, я по утрам, рано утром не завтракаю. Но сейчас чувствую такого доброго бутерброда с сыром и чашечку кофе. Я бы сейчас с удовольствием большим умял бы. В общем, уже еду и мечтаю, планирую в Варнемюнде, в Ростоке. Найду себе кофе и захомячу с бутербродиком. Я вывела на асфальтовую дорогу, вывела меня навигация, блин, камера все время так поздно включается, что рассказываю, она только, я только включилась, алло. Но вроде бы все равно это ведет к болоту. Что хотел сказать еще что-то и забыл, и благополучно забыл. Вспомнил, жопа притерлась. Я проехал километров 20, сейчас час проехал и такой, что-то жопа уже начала ныть, что-то как-то рано. Сейчас вот чувствую, что ушло вот этот дискомфорт какой-то. Ага, притерся. Или седло подразмягчилось, или что-то там. Что там происходит, скажите мне. Через час езды я уже начал переживать, думаю, блин, если через 20 километров жопа заныла, то как я 200 осею. А сейчас прямо на изи. Куда-то оно туда, вот в эту толстую жопу в седло залезло, это хорошо. Блин, как здесь красиво. Как здесь красиво. Вон Unglaublich. Друзья, я первый раз еду по навигации комод приложение, и сейчас он разошелся с гугловским. Google настойчиво требует развернуться, а этот повел меня вон лесной тропинкой какой-то, твердая абсолютно колея, нормально. Да, разошлись их пути, дорожки, может быть, такие имеют место быть следующие. Потом пользоваться комодом больше, мне кажется, он более заточен под велосипед, под велосипедные дорожки.
Без вот этих вот сюрпризов гугловских, когда ты где-то выходит путь на автобан или в болото. Посмотрим. Еду прямо через лес лесной, прямо, мне кажется, по этой дорожке я не ездил. И еще насморк донимает. Ну, он должен скоро утихомириться. И как температура будет повышаться на улице, должно меньше стать. Еду и думаю, было бы неплохо еще в отпуске поиграть в питанг. Я прямо по нему скучаю, мне его не хватает. Это такая игра с железными шарами. Когда-то давно в Шверине я интенсивно прямо играл в нее. В общем, думаю, надо в Шверине связаться с главным питантистом Ральфом и спросить, когда они будут играть, и поиграть с ними, взять шары свои, поехать поиграть. Я прямо очень хочу в отпуске этот гештальт закрыть. 200 километров осилить и поиграть в питанг. Ну, еще с немцами вокруг озера Мёрец проехать было бы тоже неплохо. Вот такие 3 гештальта у меня, 3 плана на этот отпуск недельный. Ой, какая красота, какая красота. Дюны, это уже вот возле Ростока. Вот тут вот за дюной прямо море. Красота здесь тоже неимоверная. Проехал только что возле магазина Нету и думаю, остановлюсь, может там кофе. Потом думаю, ладно, не буду тратить время, я только первые 30 километров проехал, и уже останавливаться, есть, пить, тратить деньги. Нет уж, хотя бы 50 надо проехать. Вот 50 проеду, или сейчас вот здесь вот возле парома, там его все равно по-любому надо ждать. Поем каких-то своих сладостей, а тут что-то в желудке как-то пустовато. Находится военная морская база немецкая. Тут они учатся, тут они дислоцируются, тут стоят, не знаю насчет подлодок, но корабли точно. И здесь, когда проходит каждый год в августе вот эта вот ростоковская, как она, Хайда, Росток, Ханзасейл, блин. В общем, когда все корабли сюда со всего мира сплываются, все регаты, все эти парусники, то мы все время ходим туда, в Росток сам, а Ральф ездит сюда. И здесь военный, то есть в этот день, когда этот праздник весь происходит, морской, то здесь военные прямо пришвартовывают такие военные корабли, разрешают по ним полазить, по всем военным машинам, в танки залазить. В общем, он мне рассказывал, мы были, и полное разочарование у нас было в самом Ростоке на Ханзасейл. Там, кроме пожрать и толпы народу пьяной, вообще ничего. А он сюда поехал с женой, и здесь, говорит, вообще мы в такой военный корабль зашли, в такой залезли, там экскурсия, там какие-то водолазы, спецназ, там в какой-то БТР танк залезли. В общем, было офигеть как интересно. В следующем году, в августе, я обязательно уже поеду сюда, на Ханзасейл. Огромная морская база военная, здесь он уже забор тянется только километр. Как же там все красиво и аккуратно. За забором Альта Шведа, трава подстрижена. Вон в 7 утра уже ездят какие-то убирают территорию, стригут. Там такие автобусы стоят фешенебельные, там, не знаю, куда-то они едут, приехали эти военные. И пахнет вкусно. У них, наверное, сейчас завтрак как раз сейчас. Прямо мимо едешь, вкусно пахнет. И так там прямо все аккуратно, чинно, благородно, что хочется прямо там вот работать и, не знаю, службу проходить. Класс такой. Ну, это, конечно, впечатление из-за забора. Там наверняка режим, порядок и все такое, упал, отжался. Ну, в принципе, тема моя, кроме когда надо мной командуют. Все остальное, да, прикольно. Так, что нам показывает навигатор? Прямо
Мы уже приехали. Там вон паром уже дальше. Реклама прямо для новобранцев вступать в ряды. Ну, я, конечно, жалею, если бы я раньше вот что-то за мозги, за ум взялся бы, я бы военные пошел бы здесь с удовольствием. Вот. Вон там военная техника какая-то стоит. Блин, вон как раз паром приплыл. Я не знаю, я успеваю на него. Вон люди выходят. Он может на каждые полчаса ходить, может каждые 15 минут. Тут проплыть-то 100 метров. Попробую. Я выбрал фарт-карты. Евро 30 стоит за велосипед. И вайтеры фарт-карты. Мне еще надо же за себя заплатить тоже. Вайтеры фарт-карты. Еще за себя. Фарт-карты. Еще за меня 3 евро, по-моему. Так. 3,30. Так, получается, за меня еще... Так, я хочу B2B Yes. Короче, выплачиваем сейчас. Вроде есть контакт. Вот она, моя карта. 2 карты за велосипед. За меня, друзья, погнали. Снять. Как я сажусь. Короче, я на фере, друзья. Я, наверное, пошел куда-то не туда забыл. В общем, я на пароме. Вон там уже другая сторона, Варнемюнде. Я вот просто так перейти на ту сторону. Да. Стоило это 3,30, 2 евро за меня и евро 30 за велосипед. В общем, не так уж и дорого. Как я думал, я что-то себе там куда 7 евро, думал, нафига тратить деньги, а 3,30, господи. Конечно, лучше сюда, это ближе. Да, и спросил я, как они ездят, когда последний обратно, потому что это может быть, я буду вечером ехать. Он говорит, мы плаваем днем и ночью. Прикиньте, круглосуточно они плавают. Офигеть. В общем, прикольно. На фере поплаваю на пароме. Все, отчалили, друзья. Вон фера, я такой что-то пытаюсь одновременно и фотографировать, и снимать видео. Как раз и Кися написала, ты где и что, скидай фотки, рассказывай. И я такой начал интенсивно сфотографироваться. А важнее это снимать видео, друзья. Блин, как я люблю эту феру, это место вообще. Я не люблю просто гулять в Варнемюнде, там скучно, просто мороженое есть и все. А вот именно на пароме прокатиться, блин, махт шпас, вот реально кайфово. Все, друзья, я проехал километров 30, вообще на изи. Сейчас в Варнемюнде куплю себе кофе, поем свои бутерброды с сыром. Вон там тоже огромный вон плывет фера, это тоже, скажите мне, я забываю это слово, господи, паром в Швецию, в Швецию и в Данию отсюда они плывут, он огромный прямо. Все, я уже, собственно говоря, приплыл. Вот путь длится минут 5. Но приносит кучу удовольствия. Блин, прям хорошая погода, прям хорошо себя чувствую. Ту-ту-ту. Постучать о голову. Ага. Главное, ветра нет. Вот это вот самое главное. Дождя и ветра нет. И Вася сначала, я так понимаю, пешеходы, велосипедисты, а потом машины. Судя по тому, как вся толпа пошла, я пошел за всеми. Ну, классно, потому что в прошлый раз мы ездили, там прямо очередь в кассу стояла, людей было куча. И вот рано утром вообще никого. Ну все, погнали дальше. Ну, вот эти вот красавцы вот здесь вот плавают просто в этом Варнемюнде. Альте Шведе. Дайте мне еще кофе
И я сейчас сяду где-то здесь, прямо на причале, попью кофе, посмотрю на восход солнца, наслаждусь этим прекрасным летним утром. Посмотрите, какая красота. Главное, туристов его нету. Сейчас 7:30 утра, никого нету. Класс! Это классика. Я просто довольный такой. Еду как придурок, блин. Возьми себя в руки, халё. Альте шведа, Ну это ли не парадиз? Так, друзья, где кофе? Где все кофеи? Я туда еду. Я просто еду за этим паромом. Хочу его поснимать побольше. Но мне в другую сторону вообще-то. Там маяк или дух маяку, туда я не помню, там есть. Соединяется он там или нет с Варным Индусами. Надо развернуться. Это вся морская вот эта романтика. Ман! На катере уже музыка играет, у них уже готовится к приему пассажиров. Эти вот люди поплыли. Чего вообще в этом году не поплыли ни в Данию, ни в Швецию, как мы делали в том году или позапрошлом на пароме? Почему? Это вообще абсолютно недорогое удовольствие. А там дальше проезд закрытый, по-моему. Надо его поснимать, потому что это самые красивые кадры были. Видите, все открыто. Ну, там некуда ехать уже. Вот как паром выглядит со стороны. Вот он постоял тут минут буквально 10-15 максимум и поплыл обратно на ту сторону. И вот так вот целый божий день. Вот представляете, вот каждые вот 15 минут туда-сюда, сюда, туда. Офигеть. Офигеть. Тебе сколько раз они в день это делают? Да, их тут две, получается, этих парома два. Вон один тот отплыл, а этот приплыл. Фига себе, они просто, получается, каждые 5 минут. Он еще и гибридный, половина на электричестве, половина на ну да, на мазуте. Офигеть. По мосту Варнмюнд. Все гуляли, а? Не счесть. Друзья, не счесть. Так, как он хочет, чтобы я ехал? Навигация кому-то мне начинает нравиться прям. Хорошая штука. Так, я в сторону уехал. Возвращаюсь. В том, что мне здесь хочется снимать все. А потом видео получаются двухчасовые и шпахер памяти никакой не хватит. Так, я вот думаю, где мне попить кофе? Вот Бекерайка. Ну, в принципе, мне Бекерайка прямо не нужна. Тут что людей. Что-то поменьше, чтобы людей было, надо найти. Пью кофе, друзья, по-деловому. Ира бы мне завидовала. Она любит это юнги. Так, ну что, друзья, не планировал так быстро начать уже тратить деньги, но не смог проехать мимо. Взял себе кофейку, почему-то слишком маленькую. Хотя я просто все время беру какую-то среднюю, потом такое, зачем я беру такие эти ведра этого кофе. Сейчас взял маленькую, сейчас зачем я взял маленькую. И такую это. Как она там, короче, булочку вот такую еще взял, какую-то калорий-бомбу. Шикардос в Юнге. Я сел в Варнемюнду, друзья, сейчас попью кофейку. Посмотрю, что там как. Сколько километров куда, сколько осталось. Настроение бодрое. Все прекрасно. Пока что все складывается удачно.
проехал 34 километра. В принципе, вообще ни в одном глазу. Но если еще учесть, что еще 170, то да. Я только что достал такой фанфурик шампанского. Такую маленькую бутылочку. Такой стал, улыбался. Выдул ее. И пошел дальше по своим делам. 7 утра. И тут уже шампанское пил. Хотел его снять, он вот тут в 10 метрах от меня стал. Ну как-то неудобно было. Он на меня так посмотрел. Улыбался. Класс. Стоило это 5 евро 5 центов. Булка 2 с чем-то. И кофе 2,99. С каких-то несчастных 64 километра, друзья. Прикольно. Все, еще еду в Варнемюнде. Всунул, одел наушники. Включил аудиокнигу на немецком. Пора. Потому что потом уже буду уставший. И будет лень слушать книгу. В общем, надо слушать. Я хочу сказать, что надо учить язык всегда. Это не заканчивающийся процесс. Надо слушать книги на немецком. А велотуры — это самое подходящее время для этого. И что еще хотел сказать? Ну и плюс еще навигацию лучше слушать в наушниках, потому что телефон орет на руле. Вот он направо, налево, остановитесь, поедьте. Короче, это выглядит как дебил. Лучше, чтобы это было в наушниках, тебе говорила навигация, куда ехать. Все, еду 64 километра до Висмара. Я еще в Варнемюнде. По идее, вот эта вот дорожка, на курс, с которой я лег, должна вести прямо до Висмара. Но это не точно. Мы здесь ездили, катались на велосипедах, но максимум до Кюльнсборна, к которому я сейчас подъеду. А дальше за Кюльнсборн мы уже не ездили. Это уже терра инкогнита. Вот тут вот море прямо, вон оно. Вот оно прямо, вот метрах 20. И эта вот дорога, вот видите по карте, вот она лежит вдоль моря. Вон оно, вон там. И по идее так должно быть до самого Висмара. Шикарная дорога. По такой можно и 1000 проехать. Вон там море, сейчас поснимаю, где будет его лучше видно. Состояние хорошее, настроение отличное. Вон море. Аккумулятор садится уже. Надеюсь, что у меня второй с собой. Наверное, сейчас буду между делом заряжать камеру. Да. Вот, подъехал к морю. Часы, блин, шпилируют. А так море выглядит. Да? Если кто не видел. Так, давайте нажму конец на часах, чтобы они мне просто время показывали, а не всякую хуйню. Остановился проверить для аккумулятора. У меня дополнительный запасной для камеры с собой. Раздражение появилось в голосе, а я проехал всего лишь 40 километров. Уже начал материться потихоньку. И это только 40 километров первые. Очень красивая дорога, вон прямо море. Вот этот вот знаменитый, известный парк, не забыл его название, здесь какие-то деревья интересные. Мы здесь были тоже разок. Но 60 километров ехать по такой дороге не входило в мои планы. Красиво очень, но я хотел проехать 10 километров по асфальту, потому что я все-таки новичок еще в бреветах. А у меня еще и проблемы с плечом и локтем от такой дороги. Это все идет в руки. И
И может быть всякое. А я настроен серьезно. По идее, здесь надо посидеть, помечтать, покушать как минимум. Но нету времени. Пока свежие силы, надо давить, надо ехать. На обратном пути уже буду здесь сидеть, загорать. Виды открылись, друзья. Надеюсь, колесо не прокололось, что ли? Тяжелее стало ехать. Красота неимоверная. Я всерьез настроен дослушать книгу. Сейчас это часов 7. Просто вот по краю. Там не особо высоко, метров 5. Но я такого еще не видел. Обычно это все дорожки подальше находятся от обрыва, потому что он имеет свойство осыпаться, вот как здесь вот. Видите? По закону подлости мы в самом узком месте пересекаемся с бегунами. Вот. Это всегда так. Самое где опасное место, вот там все всегда встречаются. По теории вероятности там есть. Видите, как осыпается. Одна история. Заборчик есть небольшой, старенький. Он уже даже стоит на весу, осыпался. Потому что подмывается берег. И каждый год на метр, наверное, берег смывается. Но это самая потрясающая дорожка. Его дорожка прямо вдоль моря. До самого Висмара, надеюсь, так будет. По крайней мере, по карте пока так. Там поле, а с этой стороны море. А посередине я между ними. Я безумно просто счастлив этой возможности. Вообще, это то, что ездить, это видеть, это лицезреть своими глазами. Вот этот опыт переживать. Отели. Шикарное место. Так подозреваю, уже Кёльнсборн где-то должен быть скоро. Уже вот Кёльнсборн, вот эта вот смотровая вышка, он стоит со времен Холодной войны. Советская смотровая вышка, и там при ней музей вот этой Холодной войны, советских войск, которые здесь стояли прямо в этой вышке. Мы там были втроем с Ирусей и с Эмили. Уже года 4-5 назад, не помню. Так. Не туда поехал или... Есть у меня видео на канале где-то 3-годичной давности. Я вам даже скажу, это не та вышка. Значит, где-то еще их здесь много было, походу. Ага. Алло. Обожаю, когда велосипедисты ездят и вот так вот, как будто больше нечем заняться, они вот так пристально очень смотрят на тебя. Я думал, дело в камере, но вообще не в камере, просто это дело в каком-то идиотизме велосипедиста. Они так в глаза пристально тебя так смотрят и еще взглядом тебя провожают. Но вот ты вот выехал на велосипеде. Зачем я тебе нужен? Терпеть не могу, когда глются. А немцы, вот это их отличительная черта, вот смотреть тебе в глаза и вот так еще взглядом провожать. Типа, что ты? Вот еще. Ну ладно, тут я камеру держал, это типа, да, необычно. Женщина проезжала такая, что? Это тебя что там? Сова? Вот видите, я уже начинаю бурчать. Проехал полтинник. Класс. Так это фасцинирует все вот это вот. Вот эти отели, вот это жизнь.
поехал вдоль пляжа здесь. На велосипеде запрещено ездить, надо все это объезжать, но мне лень. Все равно еще раннее утро, никого нету. Вот эти, да, мы здесь были. Так и стоят тут парочка зданий заброшенные, а остальные есть такие беленькие отели. Это даже не отели, это виллы. У каждой свое имя. Красота. Прямо вообще ресторанище такое. Мы были здесь в прошлом году. Здесь прямо фешенебельно. Здесь тупик. Придется объезжать все. О-о. Натоль. По берегу пойти, что ли? И там вон люди сидят, сейчас завтракают, но тут прямо высшее общество. Такое, кажется, всегда так, а ты можешь любой желающий купить туда на недельку или на ночь. Так, велосипедистам здесь надо. Блин, придется все объезжать. Натоль. Ну и дела. Только я продумал, мимо меня промчалось два велосипедиста, таких в полной снаряге, в таких очках на пол лица, велосипедных, солнцезащитных. Я только подумал, а правда ли это удобно, вот такие огромные на все лицо очки и шлем. И тут же мне прилетело в глаз какая-то херня, какой-то песок или я не знаю, что-то прилетело в глаз, я километров 5, наверное. Не мог проморгаться, и сейчас еще режет глаз, уже начал переживать, думал, блин, еще не хватало вот этого, что помешает что-то моему велотуру. Ну, вот вообще чудно, только стоит что-то подумать, как тебе тут же прилетает какая-то карма. Так что я по этому поводу напялил очки, друзья. Я бы их раньше напялил, просто я же подслеповат, а это обычные. Я в них еще хуже вижу. Сбор. Я его что-то жду, а это все был до сих пор не сбор. Вот он. Тут прямо яхты стоят, лодки. Да. Прекраснейшее место. Тут тоже отели, рестораны. Курортное место, туристическое. Музей, посвященный холодной войне. Как он называется? Гренцы музеем. Остсия Гренстурм. Короче, Остсия. Такая точно там стоит. Вышка. Мы были там внутри, вот там маленький музей. Здесь вот посвящено тому, как люди пытались сбежать с ГДР, делали это морским путем, и здесь их вылавливали, расстреливали. В общем, здесь много погибших было. Вот так вот охранялась вся эта граница тогда. Чертово колесо, мы на нем катались, тоже втроем с Эмили. А было время, когда Эмили нас не игнорила жестко так, когда еще ей было не в западло со мной общаться. Да, много чего мы делали, много где были. Было хорошее время, прикольно. Но ничего. Часов утра поднимается ветер уже, и пик его будет в 2 часа дня. Так хорошо было без ветра. Проехал километров 70, сейчас вот херачу против ветра. Прямо так высоты набрал над уровнем моря. Сейчас где-то должны открыться шикарные виды на море. Я смотрю, там вон маяк, видимо, самая высокая точка
Невидимо, а по-любому ставят на самую высокую точку на береге. Жду шикарные виды. Можно будет сделать короткую паузу, посмотреть, что там, сколько я проехал, сколько осталось, попить, банан может схавать, в туалет сходить. Вон, в принципе, море вон. Видимо, отсюда не будет прямо видов, потому что тут уже где-то с километр до воды.